Ну что, 5 августа, 15:20. Что у нас за окном? У нас за окном ветер. Так. Братцы. Вот охрана гоняет там по берегу. Ну-ка. Так. Ну что? Хо-хо-хо! Все. Бимка! Бим! Бим! Иди! Вот он. Это. Вот так. Опа! Остановился. Так, ну-ка. Вон по своим делам. Так, что у нас там? Кайтеры, ребята. Ребята, кайтеры. Ух! Хо-хо-хо! Да-да-да-да-да-да-да-да. Так. Прекрасно. Отлично. Ой-ой-ой, как здорово. Ой-ой-ой. Ветер прям ветер, ребята. Если у вас не установлен на смартфон Винди, приложение по ветру по всему миру, ребята, срочно. Так, ну чего? Ваня-то будет сегодня летать? О, так. Берется в руки парашют. И, наверное, скоро полетит. А как же так? Доска осматривается. Прекрасно. Здорово. Ну, будем надеяться, что этот ветер размолотит погибших медуз. Нет. Ваня скручивает стропы. Ничего себе. Так, ого, доска уносится. Ну ладно. Значит, перерывчик. Очень здорово. Ну что, пока ветер очищает волнами море от медуз, мы покидаем Лаванду и едем в бухту Широкой, да? Блин. Да. И едем в бухту Широкой. Вечерний заплыв. Да, ну я на днях сниму полностью все уголки по периметру, пройду всю Лаванду и все отсниму, потому что в Ютубе, вообще в интернете я не видел подробного вот такого видео отчета о Лаванде, о базе отдыха Лаванда, которая находится на краю села Мысовое Ленинского района Республики Крым. Восточный Крым, Азовское море, база отдыха Лаванда. Вот обратите внимание, слева строится. И это будет
Смотрите, уже все, кондиционеры подвели. Сейчас вот только наружная и внутренняя отделка идет. Вот, и это, я так чувствую, будет очень мощный какой-то или отель, или база отдыха. Ну, база отдыха, наверное, нет. Какой-то или отель, или апарт-отель. Что-то такое. Там прям все серьезно. Ух ты, и внутри были ворота открыты. Я что-то лопухнулся. Надо было кинуть камеру туда, пару кадров. Там уже мангал такой стоит, кирпичный, сложенный с трубой. Такой, да-да-да. Там что-то такое будет. Ну, не зря люди сюда едут. Вот там слева стоят машины, если мы сейчас посмотрим. Тут, я не знаю, со всей России. 197, 197, 799, 777, 197, 777. Фу! КР Краснодарский, 123, 82, 67 регион, 799, 82 Крым. Ну да, что-то как-то вот. Тут такой уголок, а вот там справа впереди спортивный такой отель. Написано «Мысовое, территория спорта». Посмотрите, с коричневыми крышами. Вот туда поехала машина одна, вторая. Вот. Вот написано, сейчас увидите. Мысовое, территория спорта. Спортзал на пляже, там, ну и так далее. Ну, это реально так. Вот. И вот сейчас мы еще раз проедем. Сейчас, сегодня 5 августа 2021 года. Едем мы через село Мысовое. 15 часов 58 минут. Ну, 4 часа дня. Солнце уже начинает немножечко жар свой убавлять. И пока мы доедем до бухты Широкая, через 15 минут мы там будем. Вот. Оно уже немножечко еще притухло. То есть самое-самое такое время. Вот. Что я хочу вам сказать. Ну, в очередное лето я понаблюдал за тем, как люди загорают, мажутся кремами от загара, ну и так далее. И на днях запишу видео о том, как себя все-таки не изуродовать, не угробить во время отдыха вот всякими необдуманными действиями, типа физических нагрузок, вот этих вот кремов, режима, день, утро, вечер, ночь, кондиционеры. Тут же я забыл выключить кондиционер, проснулся утром, вот когда был-то, несколько дней назад, да? Проснулся утром, у меня зуб на зуб не попадает, никак не мог согреться. Налил кипятка в бутылку в пластмассовую, лег, не помогает. Кипятка выпил, потом встал под душ. Вот. Ну, кое-как вообще отпустило, прям все, пришел так в норму более-менее. Меряю температуру 38, что там, 38,1, да? 38. Вот. Ух, я так уже прям все. Ну, немножко. Время прошло полдня уже так. Ну, естественно, день был выбит. Вот. И не только у меня, но и моего штурмана. Штурман, ты здесь? На месте? Штурман? Штурман на месте. Слушает. Слушает то, что я говорю. Да. Так что вот обо всех об этих вещах и как из них вылезать, если что, мы поговорим в видео, которое я размещу. Ну и здесь, и на том Яндекс.Дзен канале, где я пишу о здоровье и снимаю видео. Называется он очень просто — Максим Назаренко. И там моя фоточка, я такой в костюме, в пиджаке, да, Лен? В пиджаке, с галстуком, рубашечка у меня такая светленькая, такой побритый. Вот, все такое прям
прям я, да, прям в костюме такой там, вот. Ну, сразу можно будет. Ну, на самом деле, там на латинскими буквами, да, Максим через X и с точкой, которая в английском языке, которую я не знаю, называется Ай, да? Вот, а Назаренко там К русская. АЗ. Вот. Ну что, едем мы теперь вдоль бухты Русская. Мы с Татарской бухты уехали. Сейчас проезжаем мимо бухты Русская. Вот, это всего-навсего тут у нас 1,5 километра. Если пешком, минут 20. Вот вы видели волны на Татарке у нас. И тут штиль практически. Все. Здесь волн нет. Люди совершенно спокойно купаются. Все прекрасно. У них тут другая планета вообще получается, видите? Вот, ну мы вот на эту сторону мыса Казантип и переезжаем. Вот сейчас Щелкино город начался. Знак конец Мысового, начало Щелкино города. Вот. И мы сейчас вот въезжаем в Щелкино. Впереди вот эти вот многоэтажные дома. Это город несостоявшихся атомщиков. Про Крымскую атомную станцию я уже снимал видео. Она стоит так недостроенная. Вот. Ее уже тут скоро будут, наверное, демонтировать. Хотя вот, у меня какая-то надежда есть. Сейчас будем пешеходов много-много пропускать, потому что они идут вот на пляж. Кто с пляжа, кто на пляж. Но сейчас 4 часа. Поэтому, конечно, идут на пляж. Вот. Тянутся дети, тетеньки, дяденьки. Кто-то идет совершенно спокойно, в развалочку, не думает о том, что мы вот тут в машине стоим, ждем. Вот он идет в телефончике. Ну как, он же прав, правильно, да? Он же по пешеходному переходу, поэтому можно не торопиться. Можно там встать, прикурить, покурить, постоять. Вот. Не знаю. А у меня какое-то другое отношение, как у водителя. Если я по пешеходному переходу иду, я никогда медленно не иду. Я больше скажу, если есть возможность, я подбегу. Да, ну, чтобы люди не ждали, не стали. Мало ли, не спешит. Да, и вот что касается атомной станции, очень я надеюсь на то, что мозгов хватит хотя бы фундамент сохранить и на этом фундамент. Ну, представляете, какой фундамент в советское время заливался под здание атомной станции. Представляете? Даже вообще вообразить сложно. Если есть специалисты по строительству таких сооружений, там в комментариях, может, там напишите, пожалуйста, что это за фундамент. Мне просто интересно. Но я точно знаю, что это какой-то совершенно бешеный фундамент. Вот. И на нем, конечно, уже на готовом фундаменте такое место прекрасное, там рядом озеро, вот, ну, соленое, естественно, ну, такое, его подровняли, сделали там таким овальным, специально, ну, для охлаждения будущего реактора, ну, который так и не смонтировали, да, вот, и вот на этом фундаменте, конечно, можно выстроить такую лечебницу, такой курорт построить здание, что просто даже вообще я просто теряюсь. Вот мы едем вдоль Щелкина, город небольшой. Напомню тем, кто смотрел мои видео, и сообщу тем, кто еще мои видео не смотрел, что в городе Щелкино нету улиц. То есть там только номера домов. Вот, знак Щелкино заканчивается. Все, мы поехали. Вот, значит, адрес выглядит так. Город Щелкино, дом номер там 25. Где вы такое увидели? А еще город Щелкино — это самый молодой город в России. Ну, я так думаю, что, наверное, самый молодой город в СССР он был. То есть на всей СНГ, наверное, это самый молодой город, потому что его в конце 70-х, в начале 80-х строили. Да? Ну, сколько ему лет? Представляете? Вот
То есть вот эти вот дома, они достаточно молодые, в хорошем состоянии. У нас есть очень хорошая знакомая, но благодаря которой мы, собственно говоря, сюда и приехали первый раз, о чем ни секунды не пожалели вообще, несмотря ни на медуз, ни на что. Вот, прекраснейшее совершенно место. Вот, ну вы сами видите даже на дороге, да. Ну вот мы по асфальту практически доезжаем до самого места. И там дичь. Вот там, где мы живем, база отдыха Лаванда, это дикий совершенно край. Вот, там вот выходишь и природа. Вот. Село там чуть-чуть рядом. Вот, но берег совершенно дикий. Прекрасно. То есть смотришь в окно, вот в начале ролика, да, я в окно выглянул, и море-то вот оно. Открыл окно, ветер морской в окно. Что вы? Ребята, ночью окно открыто, спишь и шум волн. Ну где это? Это как? Да. И вот благодаря... Юля, привет. Это было... Я про тебя рассказываю. Вот, благодаря тебе, собственно говоря, мы сюда попали. Она рассказывала, конечно, да, ребят, медузы там, жарко очень. Ну, вы знаете, тут найт-клубов нету, вот, таких вот ресторанов вот нету аквапарка тут, нету там т-т-т-т-т. Я говорю, Юля, нам это ничего не надо. Уже все. Ну, собственно говоря, нам никогда и не было надо, да? Мы даже вот там, когда вот во Франции там отдыхали на юге, да, там на Лазурке, вот в Греции, даже нет. Вот мы на Корфу отдыхали, там в нескольких километрах от нас такое место называется Ипсос, по-моему, да. Ну, слушайте, это вот едешь по дороге и вот прям медленно. Почему? Потому что с одной стороны море, вот тут же, от дороги, а с другой стороны вот этот вот Шанхай, куча всяких пиццерий, баров, ночью там есть, там в 3 утра, в 3, в 4, там все громыхает, там все молодежь вот такая вот, какая-то, знаете, вот она такая сонная, не хочется наговаривать на людей, вот, да, не хочется говорить обдолбанные, да, вот, извините за жаргон, но они все вот какие-то такие, то есть если он ползет через это шоссе поперек, да, переползает тебе дорогу, то он не смотрит вообще никуда. Он, по-моему, вообще не видит. Он просто ориентируется на там звук моря или там на звук этого бара, если он из моря, да, идет. То вот просто зомби такие вот ходят, там все там. И их очень много, ребята, очень много. С российскими номерами молодежи как очень у нас много. медуз. Как у нас медуз сейчас, да. То есть вы понимаете? Это вообще какой-то кошмар. Ну что это за отдых? Человек уехал туда, приехал в этот Ипсос, через там 3 недели очнулся дома. А что такое было? А где я был? Помню туман, помню музыка, помню там тошнило, помню плохо, помню пиццу, помню какие-то лица людей там себя ощупывают, там вот. Но тем временем мы вот сейчас 14 минут я снимаю, да, этот ролик. Ну вот я и говорил, да. Вот через 14 минут мы свернули на улицу Счастливая. Вот, и мы сейчас проезжаем по СНТ. Это не санаторий, а это садовое некоммерческое товарищество. Грубо говоря, дачные участки людей, которые живут в Щелкино. Как они называются? Щелкинцы, наверное, да? Вот по бокам вот эти вот дачи. Вот, кто как может. Тут, собственно говоря, все понятно. Лен, подержись вот так туда, в ту сторону по бокам. Да, чуть-чуть вперед такой. Нет, разверни чуть-чуть вперед. Ага, вот так, чтобы там зеркало бокового вида не было. Ты хочешь сбоку посмотреть, что мы проезжаем, да? Вот. Я держать не могу здесь, потому что здесь выпирают частенько такие булыжники. Мы на своей, как ее называют, пузатерке. Уже один раз я тут долбанул так хорошо. Не заметил его, а он прошел как раз между колесами. По защите, хорошо по защите. Хорошо стоит защита. Вот они, вот эти вот дачи. Собственно говоря, сюда, на эти дачи, совершенно спокойно можно ходить пешком из Щелкина. Не знаю, может, километр. Вот
разбитые вот эти вот столбики бетонные, видите, да, разбитые эти участки. Мы познакомились с такой симпатичной очень парой, которые живут здесь. Вот, им по 30 лет, у них ребенок там такой уже лет, наверное, 6, такой достаточно взрослый. Вот. Ну, не малыш совсем такой в коляске. Вот. Они чуть дальше вот живут, если, Лен, возьмешь вот так вот влево сюда, вот, то они где-то вот здесь вот там вот это все вот это вот живут. И я сейчас уже сам взял в руки. Да. Вот. И они вот тоже купили тут несколько участков таких нарезанных. Ну просто землю. Вот видите, шлагбаум. Вот это СНТ. Вот. Ну, собственно говоря, в предыдущих видео где-то я все это снимал, все эти ролики. Ну, у кого-то, видите, вагончик стоит. Ну что, ну, человек не живет же здесь, да, постоянно. Пришел какой-то инвентарь, а так у него, видите, там все растет на огородике. Вот, а вот кто-то вот серьезно строит вот уже из ракушечника такой дом. Видите, он даже не огорожен, как бы участок, но, видите, ну, серьезное строительство. А вон дача из ракушечника, видите, с башенкой, с российским флагом. Вот. Здесь тоже вот интересно, вот такие вот уже давнишние постройки. Вот, сейчас я прилеплю, чтобы разъехаться тут с товарищем. Два москвича встретились на грунтовой дороге в Крыму. Вот, пожалуйста, стоит машинка, сосна растет. Прекрасно. Это, вы знаете, вот едешь и, конечно, смотришь. Но люди очень, так сказать, стараются. Вот, чувствуется, прям вот любят вот эти вот свои вот участочки, вот строят. Очень любят башенки. Видите, там впереди справа еще одна башенка розовая. Вот, башенки любят. Не заметили, что башенки местные ребята любят. Очень красиво. Вот. Ну, я немножко так медленно еду, чтобы можно было все это посмотреть, заснять. Вот. Красиво. Вот, и проезжая вот этот вот СНТ, вот эти дачи, ну, на которых уже, знаете, так, ну, это были дачи изначально, вот, а сейчас люди уже тут живут просто, потому что, ну, такие дома уже серьезные. Вот. Конечно, лучше жить вот так, в таком своем собственном доме, да. Недалеко от своей квартиры. Вот. Ну, а там дальше уже, видите, вот эта вот гора. Там уже за ней начинается море. Все эти бухты прекрасные, красивые. Смотрите, какие вот. Какое идет строительство. Смотрите, еще вот большой дом. Большой дом. Видите, вот хороший такой, прям симпатичный, красивый домик. Вот. Ну, впереди вот те вот дощатые такие щитовые домики. Это вот та база отдыха. Строитель, которая погибла, но ее еще можно реанимировать. А вот впереди вот эта вот желтая вот эта вот часть там с затонированным стеклом. Это база отдыха «Волна», которая выжила и работает, о которой я тоже снял видео, и в этом, на моем канале здесь это видео есть. Вот. Ну, а мы сюда вот подъехали к месту стоянки. Дальше туда не проехать, там водоохранная зона. Вот. И мы сейчас будем ставить машину, поставим машину и пойдем. Так, ну не знаю, как сейчас мы кружочек дадим. А вот, посмотрите, какое шикарное здание. Вот этот дом мы прям вообще прям смотрим с такой. Вообще он очень красивый. Вот реально очень красивый дом и функциональный. Там и балкончик есть, там и все. Вот, ну вот, люди вот так вот таким строительством занимаются здесь. Так, ну что, мы сейчас попробуем как-то встать покультурней, так, чтобы никому и не мешать. И чтобы самим тоже, может быть, вот туда вон, с местным парнем встанем. Ну, тоже просвет не очень большой. Ну, там ямы, смотри, какие. Там ямы, да. Там не встанешь. Ну, смотри, какие ямы. Да.
Ну, в этом смысле здесь, да, конечно, вот есть такая небольшая проблема. Поставить машину, когда много народу. Ну ничего, сейчас поставим. Если мы не парни, Волга не река, правильно? Ну вот. Сейчас вот туда встанем. Между местным крымским парнем, 82-й регион, и москвичом. О, на Kia Soul москвичи приехали. Автогермес. Ну, я думаю, мы сюда вот залезем, да? Ну, так вот аккуратненько. Так, раз, да? Это нормально будет? Не очень так помешаем-то людям. Опа, я думаю, нормально. Ну все, приехали. Сейчас пойдем на море, там немножко продолжу. Бухту широкую вы прекрасно знаете, те, кто постоянно следит за моим каналом. Все, пошли. Ну что, бухта широкая, как всегда, нас радует. Вот, народу мало, волна небольшая, все чистенько, медуз нет. Прекрасно, горизонт чист, никаких пароходов, катеров, бананов, этих матрешек, ватрушек, вот этой всей фигни, вот этой здесь нет. Вот, и, собственно говоря, вот вы и все. Все. Сейчас мы намажемся грязью, как обычно, 15-20 минут, и смываться в море. Ну и доберем солнышко немножко за этот вечер. Все, братцы, до свидания. Всем удачи, успехов, здоровья. А, да, вот здесь, смотрите, после этого шторма сюда вот водоросли нагнало, да? Вот, потому что здесь вот тоже такой вот карманчик, вот. И я прям очень люблю вот в этот вот салат, вот в этот суп из водорослей. Прям заходите, знаете, это такое приятное ощущение, тебе по ногам вот эти вот водоросли, они массируют. Не нужен никакой массажист, ребята, это просто. Вот, ну а дальше там, видите, вода чистая абсолютно. Вот те люди, они, значит, все люди заходят вот там, здесь вот никого нет. Вот, а мне здесь нравится. Ну, хотя я и там тоже иногда захожу. Ну все, пока.